Привет, друзья! Сегодня приезжает Саши в 7:30 на Московский вокзал из Москвы на Сапсане. Сейчас ровно 4. Сережа привез мне водички, спасибо. Всем привет. Сходил в спортзал. Я хотела пораньше поехать, и как раз время совпало. Он согласился меня поближе к городу транспортировать. Вот. Есть время, говорит, может до метро довезет. Ты представил, как ты на этой остановке будешь метель стоять? Да, эти городские-то автобусы, в принципе, нормально ходят, но я не отказываюсь, я наоборот, только за. Очень рада. Спасибо. Метель. Сегодня метель прям какая-то. То солнышко. В общем, наверное, Сереж, в сауну на 9, может быть, мы пойдем. 7 я иду в музей во всяческие с Марковой. 9 что? 9 вроде бы. Посмотрела, да? Да, я по твоим сменам посмотрела. Как ты? Ну, нормально, кстати. Да, ага. Может, я тоже с вами схожу. Давай, отлично. Согласилась. Будет здорово. Ну, рассказывай, ты уже сегодня ел? Несколько маринованных помидоров съел. И так всегда вот это вот завтрак такой, да, у тебя был сегодня? Вернее, ты не завтракаешь, это был обед, да? Ты у меня так тут снимаешь, у меня там вот тут свисает вот это вот, и балапал, он жрет, наверное, да? Я тебе просто говорю то, что мне затирать. Да, ну, стараюсь не есть до обеда, да. Нет, ну если так Просто присмотреться... Если ты меня вот снимаешь в лицо, то нормально. А вот сбоку, мне кажется, да, рассказываю, такие, знаешь, с прищуром все. Да, нормально, Расскажи нам про мужественный, правильное питание. брутальный подбородок, все нормально. Нет, просто у меня это было, допустим, долгие годы, вот до второго замужества, до второго пришествия нового мужа, такая особенность организма. Я не хотела завтракать. Мне было плохо, если я позавтракаю. Что в школе всегда заставляли. Это надо себя просто приучить, В техникуме, на работе. Я начинала только в 2 есть. Это нормально было. А вот сейчас, получается, у меня ненормально, что я ем прям на завтрак в 7 утра. Я первый раз, когда начал вот это интервальное голодание пробовать, я уже в 12 часов так бурчал прям по жесткому. Потом недели через 2 перестал. Не бурчит? И уже я начинал в 12 есть, а сейчас уже в обед, в 2 часа начинаю есть. Ну, стараюсь начинать. Бывает, конечно, разное, всякое. Вот. Но у тебя пропала всякая жировая прослойка там на спине. У меня даже если я всегда ела в 2 часа, она у меня все равно чуть-чуть Да, была. я сейчас посмотрел, Сальцо было. Моя сестра показала мне видео со свадьбы. Это январь 18 года. Там реально другой человек такой, взрослый дядя. Да, это наша генетика такая была. Я просто не думала, что ее можно так Генетика, изменить. конечно, можно Генетика. легко, так сказать. Да и у меня кость широкая. Мама толстая, что я должен? Ну, тогда надо полностью менять Я не про вас питание. конкретно, я просто говорю. Так совпало. Да, я тоже толстый, я толстый пошел. А оказывается, можно и кубики сделать, если постараться. И не напрягаясь вообще ни капельки. Наверное, да. Я не знаю. Я помню, на швейной фабрике работала. Я ходила только на обед. Обедала я там, буквально брала там без гарнира рыбу какую-нибудь, минтай жареная обычно. Вот. Ничего такого особенного. Вот рыбу любила. И все равно была прослойка вот эта вот. А девочка, которая худющая, как тростинка, она прямо с утра завтрак не могла дождаться. Пошли на завтрак сходим. Однажды она меня позвала, я сходила, и мне прям вот, мне плохо было. Сейчас я быстренько. Давай.
Беги. заправщиком поздороваться. Ага. У тебя есть свои... Он подошел. У нас ритуал. Здоровый. Вот это вот бежит или... Тут не видно. Убежал. Там клиент приехал. Я помню, я заходила туда, в этот мини-маркет, и этот мужчина подошел, говорит, это ваш сын, да? Вот такой, говорит парень, вот такой. Я говорю, да. Вспомнила. И у них, да, ритуал. Здороваться, общаться, заправляться. А я так давно не заправлялась, я и не видела, что на заправках вот сейчас есть перчатки, бумага. Я уже за рулем. Сколько? Последний раз, наверное, в 12-м году. В 12-м, в 13-м. В 13-м Саша приезжал ко мне в гости. И вместе мы ходили в гараж. Вместе я его сажала, грузили. Ехали на рынок. Секонд я продавала. Он мне помогал. Молодец, все так весело. Вот. Да, тогда еще в 13-м. А потом мы поженились. И все, и я переехала уже в Индию. А потом уже и даже Сережа сказала, продавай гараж. Выкидываете оставшиеся мешки. Только стареют, отсыревают. Мне он не нужен. Вряд ли я заведу еще машину. Поэтому вот, права где-то есть, они, конечно, уже просроченные. Моя астролог Наташа сказала, что каждые 10 лет надо. Говорит, сейчас вот я получила новые права. И следующие через 10 лет. Вот Сережечка вышел. Вспомнила я его. Мы тогда с ним в мини-маркете, он ко мне подошел, спрашивал. Вот такой, говорит, у вас сын. Сыночек. Видишь? Да. Поверхностное впечатление я оставляю нормальное. Поверхностное? Ну, ты просто плохо знаешь, да? Почему? Ну, я-то тебя хорошо знаю, лучше всех и дольше всех я тебя знаю. Тоже, сыночка, как там, мамина радость и все такое. Корзиночка. Сыночка, корзиночка. Гордость. Мамина гордость. А почему я про еду-то сразу спросила? Я приготовила для Саши дал. Я приготовила для него рис. О, спасибо. Где ты набрал? В заправке. А здесь продаются, да? Ага. Ну, видишь, там, если за каждый литр тебе делают 3 рубля скидку, если ты покупаешь товар 100 рублей. А эта вот как раз штука стоит там 100 с небольшим. И получается она, ну, смотря сколько заправишь, но почти даром тебе ее отдают. Понятно. Замечательно, значит, Саши подарок ждет. Он мне тоже говорит, я какой-то подарок он мне везет. Вот, в общем, я приготовила ему далый рис, себе приготовила пюре, и у меня там сосиски. Я думаю, ну а вдруг так случится, у тебя же ты еще не ел, наверное. Вдруг ты голодный, заскочишь ко мне. И думаю, и я вспомнила, что у меня есть креветки. Я стала искать, они замороженные, большие такие купила на базе, классные. Ты смотрел когда-нибудь калорийность сосисок? Калорийность? Да нет, конечно, но, Сереж. Как чистый жир, наверное. Но если бы ты вот пришел бы сильно-сильно голодный, то у меня были бы тебе креветки. Я бы их быстренько на сковороде разморозила. Это 3 минутки. Вот. Но у тебя с твоим ПП ты... Да не надо говорить ПП. У меня нет ПП. Нет ПП? Перерыв ПП. Ну интересно же, люди же спрашивали про твое питание. Все равно ж видели изменения. Там же есть первое видео, где я такой кабанчиком. Кабанчик. Ну, не толстый, просто были несколько лишних килограммчиков. Я первый раз, когда худел, вообще 18 бросил. Это ты на диетах сидел, да? На диетах худел? Вот, когда вот начал питаться по Игишеву, Никита Игишев. Никита Игишев? Канал Ушкись на ютубе. Там
Посмотрите, кому интересно, похудеете, вообще не напрягаясь и не изменяя своих, так сказать, вредных привычек, скажем так. Не изменяя вредных привычек, звучит заманчиво. Все можно, но делать надо умно. Ну, прям вообще заманчиво. Потому что, я не знаю, вот я ела мало, но, может быть, я не то ела, что... Вот у тебя просто сама твоя генетическая прослойка жировая исчезла со спины, понимаешь? Вот. Именно со спины. Ну, А с морды тоже. нет, с морды тоже, конечно. Я просто вспомнила, помнишь, ты в бассейне в этом вот у вас на даче лег, Люда тебя сфотографировала вниз животом. Мышцы эти выгорают. Да, и у тебя вообще просто кожа была. Это есть фотография. Да, да. А генетически-то у тебя все равно там есть такой этот синтепоновая прослойка жировая должна была быть. Значит, чем-то, каким-то образом, каким-то питанием они это могут убрать. Там вообще все просто. Там вот этот парень там молодой, ну как молодой, наверное, 30 с небольшим. Угу. Он 3 раза на 30 килограмм толстел и потом 3 раза худел. Прям вот до кубиков. За 2 месяца, по-моему, или за 3, не помню. Ну как-то так. Но если он вот до таких размеров разъедается, прям вот у него пузо свисает, да? Не, он сначала, естественно, был такой подкачанный. Вот. И потом за 2 месяца или за 3. Почему я не могу так сделать? У меня первый раз прям супер-супер. Ну, 18 килограмм жира, я считаю, что это... Я представляю, как это тяжело, когда семья, дети, когда соблазны, питание, обычная жизнь. Не где-то там ты в монастыре сидишь. Нет? Да. Я, Люда, по-моему, тоже как-то поменяла немножко свое питание, когда я начал так питаться. Меня просто спрашивают про твое питание. Я поэтому сейчас, пока есть время, твою тему немножечко опять затронула. Можно, конечно, о чем-то и прекрасном. Погода там у нас точно не прекрасная. Сегодня нет. Я уже колебал эту машину расчищать по утрам, по вечерам, когда с работы. Это минус 20, да? Ну да. Саша вчера позвонил, говорит: дорогая, тут минус 20, я первый раз, я единственный из всей семьи снег видел. И минус 20 вообще в жизни не видел никогда. Вот такой гордится собой. Минус 20 попал. Весь. Да, Да. вот, а вот люди, допустим, это мы в Питере, да? Если там тебе холодно, ты забежал куда-нибудь там в метро или в киоск где-нибудь. В Якутии там минус 70. Ой, это вообще. Такие запредельные. Они машины на ночь укрывают какими-то этими одеялами. Вот это вот они, конечно, выживальщики конкретные. Я бы уже давно собрал бы чемоданы и свалил бы. Ну вот мы когда жили на Баме, там тоже, там трасса, только 70 семей, домики такие, воды нет, туалета тоже нет. Туалет, значит, ты или в ведро ходишь, и туалет там, метров 200, наверное, общий, там на несколько домов длинных. И вот туда, или туда ходи по морозу, или в ведро. И воды, главное, нету, и приезжает водовозка. Простатит у тебя, да? Тебе надо у тебя простатит, в смысле, не у тебя, а вот у кого-то простатит. Так вот, ходишь в это ведро. А я еще и беременная была, понимаешь, там ни витаминов, ничего. Мы ели витаминки, ни молока. Раз беременным, раз в 2 дня продавали пол-литра молока. Вот. И хорошо, мы сейчас живем. Вот в эти минус 50, да, это хорошо, когда есть с чем-то сравнить. Приезжает водовозка, мы все жены офицеров встаем, значит, в очередь, набираем по ведру. Я вот просто это уже рассказывала, мне кажется, но я просто помню так хорошо. Эти, значит, минус 50 или даже больше, я иду по коридору к своей комнате, и у меня выплескивается из ведра немного воды. И я встаю в эту лужу валенком,
И тут же примерзла. Я поднимаю ногу, а у меня вот этот войлок уже там, на полу. Я только в колготках стою и иду, так в носках. Вот. Настолько быстро это все замораживалось, как вот люди, знаешь, кидают вот стакан с горячей водой, и уже снег летит красивым фонтаном. Вот. Мы очень хорошо живем. Этой горячей воде прямо я радуюсь, всему радуюсь. Батареи. Мы ездили с семьей в Сочи отдыхать, Дагомыс. Ну, мы много куда там ездили. Один из разов мы в Дагомыс, когда ездили, мы там разговаривали с гидом, и он говорит, у нас там если 0 градусов, то это уже все катастрофа. Люди бегают, орут по улице, все умрем. 0 градусов. Даже пару снежинок упадет, все. И вот я хочу в Сочи тоже там орать 0 градусов, чтобы все умрем. Ну вот на старости лет переезжайте в домик у моря. Ты что, не просто переедешь, там все ухаживаете меня, я что, тут деньги тратить? А у нас работа здесь с людьми. Нет, ну к старости я говорю, когда вам будет по 70. Вот. Я думал, в старости уже менять что-то кардинально. Я говорю про тебя. Кто его знает, Сереж, все от кармы зависит, мне кажется. Может, меняют люди. Я вот сейчас что-то смотрю, как люди ездят в этих автодомах. Ну, думаю, ну ладно, молодые годами путешествуют, автодом. А потом смотрю, эти молодые показывают блогеры, и 70-летние автодомщики, и 80-летние путешествуют иностранцы. Это ж, ну, интересно, как бы ты каждое утро где-то там в новом месте просыпаешься. Если хочешь, неделю остаешься. Ну, да. Мне в последнее время понравился такая личность Прохор Шаляпин. Да, мне Ты тоже. его бачил, такой, как это, легко относится ко всему. Он Рассказывал про очень одну мудрый. знакомую актрису, Ага. 96 лет и бабушке или женщине, я не знаю, как правильно Да-да-да. не обидеть. Говорит, собралась она в 96 лет в Париж уехать, потому что ее соседки старые корги и что-то начали. Я помню. Я поеду в Париж в 96 лет. Говорит, вот это вот личность. Молодец. Ограничивает себя от любой негативной информации. Что-то у него муж умер, ее хотели жалеть. Она говорит, все, уйдите от меня с этими С соболезнованиями. Да, да. Бог прибрал, ему видней. Ничего себе. Вот это философия, Да. женщин. И он сам по себе тоже мудрый. Видишь, он и от них, конечно, мудрости набирается. Про Прохора. Да, Прохор сам У по него себе. очень сложное было юношество, детство, у него отец был Очень, да, очень злой, как он рассказывал. злой и избивал Я думаю, его, да, те люди, жестокий. которые в детстве так вот, они потом более такие мудрые, наверное. Я не знаю. А мне кажется по-разному. Мне кажется, кто-то повторяет это же и начинает также гонять своих родных, как гоняли его. А кто-то от обратного отталкивается и мудреет. Короче, если кто не знает про этого персонажа, советую посмотреть на ютубе его интервью. Я Там думаю, Собчак он кому-то еще там давал. да, да. Ну, много кому ходит. А, мне натальная карта очень понравилась. Он пришел на натальную карту давать. Ну как, они там такое шоу, они раскладывают его там за его жизнь, и они шутят. Очень такая атмосферная выпуск. Они там подготовились, прям куда-то выехали на природу. Но это, наверное, Ну, я в не деревню смотрела. одного из ведущих, Ага. да. Вот. Вот именно, да, с натальной картой тоже прикольно. Лучше посмотрите там. А так я где-то полгода назад, я прям подсела на него. Это просто какой-то мудрейший гуру-психолог-сенсей оказалось. Так, Там книгу написал, там полкниги пустой, там, типа, сами напишите. Угарно. раньше ж просто, ну, он был как мем такой вот, что женится на взрослых женщинах, пошел, уходит. Я думаю, с одной он даже, у него там было все серьезно. Какой-то, он говорил. Из женщин. Ну да. Да даже, может, и не с одной. Мне недавно попалась тоже, ну, маленький шортс.
девушка говорит, вы такой ослепительный, я прям на вас смотреть не могу, вы такой красивый, ну типа отворачивается он. Да не отворачивайся ты еще слишком молодая, чтобы вообще меня заинтересовать. Он с юмором, да? Да, смотри, первый раз вижу, чтобы ограничения на кольце сделали 70. А где висит ограничение? Наверху? Да, на табло цифровые предупреждения. Я не знаю, мне что-то там вот пару лет назад пустили слушок, что они именно бьют по вот этим временным, то, что они показывают. Я уже, так сказать, это на всякий случай еду. Видишь, некоторые просто проезжают, как 110, да, автострада. Ага, по привычке. Они там могут, да, сколько, до 130. Надо, короче, смотреть А вот я это боюсь. все. Да, Не хочу штраф. не надо. У меня Маркова говорит, получил у нее сосед штраф за то, что проехал на желтый. 5000. И говорит, обидно. А сказали ему, объяснили, что желтый свет не для вас, дорогие водители. Желтый для пешеходов. Чего? Ну вот он такой штраф получил. Ему выписал инспектор, я так понял. Потому что камеры, они, по-моему, на желтый не штрафуют. Ну может быть Сейчас уже с инспектор. 1 января 7500. 7500. Это за повтор. У него повтор был. Значит. Первый раз 1500. Первый раз за всю жизнь или за год? За год. Со скидкой 25%, там 1125 рублей. Вот, а за повтор там 7500 и скидки нет на повтор. С момента оплаты. Понятно. Так что не нарушайте. Не нарушайте, вообще ничего не надо нарушать. Если инспектор по повторе, то вообще может прав лишить. Прав лишить. Да. Так что не нарушай. Едем. Ну вообще страшно. Как-то вот, мне кажется, дорога такая скользкая. Еще погода такая сегодня непогодная. 29-го какая была прекрасная. Солнечная. Иней на веточках. Прямо иголочками. Красота. В Петергоф ездили. Мы уже приехали. Точно, ветерана. Спасибо, Сережечка. Да, давай. Большое. Давай, счастливо, ага. Всем пока. Худейте. Кому надо, кому не надо, не худейте. Худейте с удовольствием. Да. Все, спасибо. Побежала. Машенька позвонила, пока ехали. Можно, говорит, на выходные приехать. Я говорю, ну если родители привезут, то приезжайте. Только это если не те дни, когда я иду в музей и когда мы идем в сауну. Такой красивый поезд, 320 лет. И наш подошел. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Ленинский проспект. Привет, друзья! Мы на площади Восстания. И сейчас пойдем в магазин Стукман. Посмотрим посуду. Все метель, все пурга. Сходила в Стукман, посмотрела посудку, поснимала немножко. Пойду сейчас попью горячего чаю. Там есть кафешечка замечательная. Пойду туда, в Пирожковое. Вот здесь, как ни странно, вернее, с чего бы странно-то было. Московский же вокзал рядом. Невский проспект, все рядом. Вот, всегда много народу.
И вон эта пирожковая, в которую я иду. Традиционная русская кухня. Вкусняшки всякие. Ой. Снежинкой подавилась. Представляете? Подавилась снежинкой. Еще пышки. Щелкунчик. Щелкунчик почему-то не светится. Аренда. Слушайте, неужели закрылся? Они даже в пандемию выжили, эти кафе. Много сейчас закрывается. Так жалко. Мне туда осталось полчаса до поезда Саши. Ой, главное не спешить. Так, поезд 774 Сапсан, вагон 7. Смотрите, через 9 минут 772, 26 пришел, вот сейчас. Через 9 минут следующий из Москвы, потом следующий. Так много. В общем, мы идем на 11-ю платформу. Скоро приедет. Уважаемые пассажиры, продолжается посадка в Питере поезд номер 45. Сообщение. Бизнес-зал. 11-й. Это не наш поезд. Наш придет на 11-ю. Наш уже идет. Сапсан. А это Аврора называется. А вот Сапсан. Это первый. Это второй. У Саши 7. Парень идет с букетом, увидел в окне свою девушку, прячет букет за спину и улыбается. Приятно. 4. Начинается с головы поезда. Спасибо за внимание. Поезд номер 45. Здравствуй, гномик. Hello, my darling. Hello, hello. How are you? I'm fine. Oh, nice, nice. It was minus 21 there. В Here is общем, only 11. сейчас он вам расскажет всю глубину своего экспириена, опыта. 21 там было в Москве, минус, а здесь только говорит, минус 11. У меня, говорит, никогда в жизни не было But I went out every day. минус 21. Но, говорит, я каждый день выходила.
Ой-ой-ой-ой-ой. Welcome to Санкт-Петербург. Счастлив вернуться. I wake up 6 o'clock. О, я тоже. Он в 6 утра сегодня проснулся. Я тоже. В общем, там при входе стоят ребята, предлагают такси. Саша говорит, ничего ж страшного не будет, если ты спросишь. Везде одинаково, на 200-300 рублей побольше. Ну, тут 1000 с чем-то иногда платим. Вот. Я говорю, сколько будет такси в нашу деревню? Он говорит, 4000. Саша такой, о-о-о. А тут, а что ты, говорит, о-о-о. Везде тебе так будет. Везде так тебе скажут. Короче, нам сказали, что метро, это 2000 стоит такси, но это не важно. Но, говорит, приедет через 20 минут. Там такие пробки. В общем, мы решили до ветеранов доехать на метро. За 20 минут мы доедем. 22 minutes we are in. Да, за 22 минуты, говорит, мы будем уже на ветеранов. Оттуда и вызовем такси, чтобы по этим пробкам не ехать. Nice. Да. В общем, застрял. Чем, говорит, зачем он лез через эти перекладины? Чем ему вот этот открывающийся не устраивает? Я говорю, потому что он иностранец. Он говорит, ну вы-то русская, сказали бы ему. Какой, говорит он, иностранец? Я говорю, индиец. I wrote 3 amendments on 20 Они говорят, One камрад. area, this area, that. Спорит со мной. Я говорю, налево, я читать умею. Нет, направо. Побежал направо такой. Чуть не уехал в Девяткино. Какой вредный. Зато до конца без пересадок, no change. И много вон мест. Саша говорит, это мой райончик, я знаю, сколько отсюда. В общем, вызвали такси, 1270. Через 5 минут приедет. А там надо было ждать 20 минут. Ну, конечно, наши автобусы еще ходят. Можно было бы на автобусе. Но он говорит, у меня чемодан в снегу будет. Чемодан-то маленький, я бы тебе его дотащила. Ну, ладно. Airport bus. И тут вот отсюда ходят автобусы в аэропорт. Вот сейчас вот он как раз идет. Очень удобно. Пулково. Happy to come back? Very happy. No need to ask. I wake up 6 in the morning because I'm happy to go home. Oi. Oh, sure, other new car. Maybe Ludmila. Welcome. Welcome home. Bravo, thank you. Молодец. Nice to be home. Nice to be home. Да. To be home. Елочка все еще горит. I put for you new bedsheet. I buy everything new. Ой, ну все, друзья. Всем пока-пока. Давай. Папа дома. Давай. Happy. А красивый какой. She make beautiful hair color. Yeah, no Красивый. color. Нет, color Only нет? wash. А,